сегодня с вами Color Angel. И сегодня мы продолжаем нашу рубрику «Жизнь в блоках». Сегодня мы будем строить Сегодня мы будем жить в сундуке. Вернее, не жить, а построим дом, а после этого мы его взорвем. Итак, я предлагаю сейчас найти более ровную площадку, которую нам не надо будет подготавливать, где мы сможем сразу начать вот постройку нашу. И я думаю, что это будет вот тут. Вот тут у нас будет построечка наша. Итак, для этого нам понадобится... Давайте строить из глины. Так, вот здесь давайте в строке поиска напишем. Сейчас, это еще не русский. Ой, не видел ничего глины, или глины вообще не существует. Ладно. Будем искать без этого. Так будет быстрее. Так, глина. Хотя нет, давайте из терракоты. Возьмем черную терракоту, желтую терракоту и блок глины. Вот так. Итак, мы делаем наш пол. И давайте будем делать 10 на 10. Так, стойте, это 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Все-таки не хватает на место, но ничего, мы этот ряд уберем, он нам не особо-то и мешает. Вот 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Вот так. Теперь мы застраиваем вот этот вот полик. Вот так вот. Извините, Майнкрафт немного слабо поддержки, поэтому вот так вот пробликивают блоки. Ну, не знаю, мне так даже нравится немного. Звездочки такие, как бы. Итак, давайте вот так вот делаем поле. Недавно я снимала такую же рубрику «Жизнь в блоках», и мы строили с вами TNT-шку. Мне она совсем не понравилась, и поэтому над сундуком я очень долго думала, как его строить. Я заранее подготовилась, придумала, что там и как, и поэтому вот до этого его еще построила, попробовала, как это будет смотреться, мне понравилось. И вот мы начинаем строить. Вот так вот полик у нас готов. Теперь берем желтую терракоту. И 1, 2, 3, 4, 5. Так вот по 5 делаем. Хотя нет, давайте по 4. Да, давайте по 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. И так делаем вот просто всю постройку. Давайте сделаем вот так вот. Вот так вот, не знаю как вам, но мне пока что все очень-очень нравится. И вот смотрите, пробликивают только такие темные блоки. Видите, видно, где тут они, как тут блоки. А вот светлые не видно, где пробликивают. Вот. Если что, если кому-то понравится вот эта вот местность, он в карте включи генерации может найти горное плато. И вот, если вы в ключе генерации введете код 128, по-моему, там или 138, 188, или 128, 188, вы получите вот такое вот горное плато. Я хотела сначала создать деревню, но мне стало жалко жителей, и почему мы всегда разрушаем деревню, когда вот так вот делаем эти рубрики, мы все-таки взрываем. А в горном плато я пока не вижу абсолютно ни одной живой души, вот даже кустики сухие.
Даже кустик этот не живут, поэтому не знаю. Мне как-то горное плато не очень-то и жалко. Итак, этот домик мы будем обустраивать. Поэтому тут я оставлю для входа. Вот так вот. Давайте сейчас. Вот сюда вот. Так. Так. И все. И дальше можно строить себе преспокойно. Вот просто. Вот такой вот у нас будет входик. Там еще дверки будут стоять потом. Так, вот сюда, вот сюда. Вот так вот у нас блоки получаются. Теперь. Так, я что-то сломала? Да, извините. Сломался блок. Вот так. Вот так. Это еще не крыша. Потому что, как вы знаете, сундук у нас выглядит не совсем так. Так. Просто посмотрите, как это получается. По-моему, блин, из этого не видно. Вот так вот у нас получается. Давайте вот это вот тоже сломаем, потому что, ну, чтобы было видно, что это сундучок, а не просто какой-то там домик. Потому что я все-таки хочу, чтобы была видна вот эта вот полосочка. Давайте вот так вот сломаем тут. И еще одну линию сломаем. Ну, как-то вот так. Вот так. Вот так. Ой. Вот так вот сюда ставим. Вот сюда вот так, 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 и так, и так. Не знаю, мне нравится, как получается. А вам? Потом напишите в комментариях, понравился вам такой домик или нет. Будете ли вы в нем жить или не будете. Как вам вообще эта идея? Вообще эту рубрику я хотела начать давно. Сняла уже видео. И в первом видео я строила сундук. Но видео вообще не получилось. И поэтому рубрику мы начинали с TNT-шки. Пусть она мне не понравилась, но переснимать у меня уже просто сейчас нет времени, не получится, и я не знаю, как готовиться. Поэтому первое видео, оно получалось ужасным, но тем не менее оно получилось. Ну и, как говорится, первый блин комом. Хотя, нет, давайте все-таки не тут сделаем вход, а в другом месте. Вот так вот пока заставим. Смотрите, так у нас получается. Так, теперь нам нужна желтая терракота. Да что ж тебя так лагает? Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. И так делаем по всему периметру. Вот так вот. Вот так. Мы ставим. Вот так. Смотрите, как у нас сундучок получается. Не знаю, мне очень нравится. Итак, вот когда вы будете строить, вы можете сделать здесь терраску, балкончик или чердачок. А у меня здесь будут TNT-шечки сейчас стоять. Здесь будут стоять наши динамитики. Конечно же, какой же дом мы не будем взрывать. Кстати, скоро выйдет видео, там, где вы увидите, как я строю себе дом. А пока что динамит. Так, давайте поставим вот сюда вот. Вот сюда. Вот так, так, так. Вот так вот просто заставим всю эту площадь динамитиком. Вот так. Уже вечереет. Поставим, как всегда, наш time-set day. Нет, нет, не восход, не восход. День. Вот так. Делаем так, сюда.
Вот так, сюда, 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 сюда. Быстренько ставим так блоки. Нам надо торопиться, потому что видео, я не знаю, ну максимум 15 минут у меня, длиннее не должно быть. Вот именно по этой рубрике длиннее 15 минут видео быть не должно. У меня есть свои строгие ограничения. И поэтому я, конечно, попытаюсь уложиться, но если будет 16-17 минут, то вы уж извините. Так. Да что ж это за глюки? У меня последнее время вот такое ощущение, что где-то рядом Херобрин. Я обычно играю на творческом режиме, он меня убить не может, но я получаю какие-то странные записки. У меня просто сами по себе ломаются блоки. Вот, не знаю, по-моему, это странно. Мне просто интересно, это глюк или это действительно Херобрин какой-то. Как Херобрин может быть в абсолютно любом мире, какой я создам. Вот так вот у нас сейчас получается. Вот тут вот. Давайте вот сюда вот. Вот так вот блоки, вот сюда вот. Вот сюда, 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 сюда. Вот сюда вот блоки ставим. Так, все, это у нас готово. Теперь давайте вот одну штучку вот так вот поставим, через которую мы будем поджигать. Все остальное вот так вот заставляем. Пусть мы этот дом взорвем, но все-таки, может, его еще и обустраивать будем. Хотя нет, если мы его будем обустраивать и не успеем его взорвать. По времени не успеем. Ладно, эта рубрика выйдет за пределы 15 минут, но я постараюсь сделать как можно быстрее, ну, чтобы хотя бы в 20 минут уложиться. Так. Так. Ой, извините. Так, быстренько. Давайте, ребят, попробуем уложиться в 20 минут. Так. Вот так. Вот сюда. Вот сюда вот. Вот так. Давайте быстрее. Должно уложиться во время. У нас есть строгое ограничение, которое мы сегодня перейдем. Поэтому извините, если домик будет обустроен не очень. Так, вот так. По-моему, прикольно получается. Вот так. Так, где там наша дырочка? Ага, вот тут у нас дырочка. Поэтому вот тут у нас будет такой входик. Давайте сейчас возьмем цементик. Вот. Ой, это у нас глина. Так, вот сюда вот. Вот так и так. Вот посмотрите, как у нас это получается. Правда, смотрится как будто огромный, вот просто огромнейший сундучочек. Стоит такой посреди дороги. Так, теперь тут ломаем блоки. Так, уже 13 минут. У нас без 2 секунд. Вот ровно 13. Так, теперь нам нужно быстро кровать синяя, красная. Еще нам нужны какие-нибудь ветки. Вот абсолютно такие вот. Сейчас. Да, они выпали. Вот так. А, еще нам нужны факелы. Давайте вот так. Поставим вот тут вот где-нибудь факел один. И вот тут вот еще 2. Вот так. Теперь мне нужно поставить вот тут вот. Нет, не тут. Да, вот так вот мне надо поставить дверь. Это будет сторона девочек. Теперь мне нужно тут так. И еще одну кроватку поставить. Вот просто вот тут поставить еще одну кровать. Могу, по крайней мере. Также делаем в сторону мальчика. Ставим кроватку. Ставим дверку. Ой. С той стороны дверка. Раз. Дверка. 2. Какие-нибудь блоки ставим здесь. Абсолютно любые блоки. Нам они без разницы. Мы все равно их будем ломать. Так. Теперь еще одна кроватка. Да что ж ты, зараза, не ставишься? Так, мне кажется, что эта кроватка будет все видео испортить. Видите, мы сами по себе уже в 15 минут не укладываемся. Так, теперь берем. Теперь убираем из инвентаря.
Теперь мне нужен книжный шкаф, зачарованный стол, печка, верстак, наковальня и сундук. Вот это просто необходимые вещи. Давайте поставим возле кроватки вот так вот. Наковальня 1, наковальня 2. Потом вот тут просто вот так вот шкафчики. Книжками. У мальчиков получается на один блок меньше. По-моему, это не очень страшно. Мальчики, в принципе, не очень-то и читать любят. Так, теперь вот тут мы поставим сундучок. Поставим черный столик. Вот тут мы вот так вот сломаем сундучок и верстачок. Получается очень уютненько. У мальчиков тоже тут верстачочек, тут печечка. А тут зачарованный столик. И вот так вот у нас получилось вот такой вот миленький, уютненький домик. Теперь мы ставим дверь, берем огниво и идем взрывать. Хотя, блин, залагало. По-моему, дверь ставить не обязательно, все равно мы его будем взрывать. Итак, ребята, мы не очень-то и выбились. Берем огниво и взрываем наш домик. Смотрите, этот сундук сейчас просто взлетит на воздух. Все. И наших 16 минут творения больше нет. И как в прошлый раз, когда я снимала видео, все, что осталось от домика, это зачарованные столики. Вот они не ломаются. Они просто не ломаются. И они остаются вот так стоять. Итак, ребята, на этом все. Спасибо, что вы были со мной, когда я снимала это видео, смотрела его. Спасибо, что посмотрели его, что, ну, если подписались, что подписались на мой канал. Спасибо вам, что вы меня поддерживаете. Пожалуйста, ставьте лайки, пишите комментарии и что бы вы хотели снять. А я сейчас начну монтировать наши видео. Итак, спасибо, всем пока.